от еврейской женщины. Я верю в еврейскую женщину. Матуша Барухова Израильтель. Имя не спрашиваю. Верят на слово. <Столи Beastếu> Обычно это отец говорит за своего сына. Ну, ты пост... Сам себя вот. Я тебя спрашиваю, что ты хочешь? Выкупиться, как положено, на пять секрет серебра? Ты говоришь, да, я хочу сделать то, что положено закону, а за пять серебра. И в конце говоришь два благословения. Одно о том, что ты выкупаешь свое первенство, а второе, что Бог дал дожить до этого дня. И в конце того благословения ты можешь передать дать деньги. И вот это и есть выкуп. А потом я тебе должен сообщить, что ты выкуплен и благословить. После этого Да. Yeah. <laughs> так, вот, значит, ты говоришь, они Абхор, Бенеша, Хайсраэлит. בית בי, בחרתך ובחמשת סבעים דמחייבנו ידי נדי בבי, בדיוק בחרתך. בי הנה, זה, חמישה סבעים, בביתיון, דמחייבנו, דמחייבנו,

да? Да. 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 А я да, да, вообще вот, мы, Это вот всегда испытания, да? Вот вы теперь понимаете, почему Корох нет, восстал против Арона. Все должны были принести деньги, купить от мяса лучшие куски отдать Арону. И Корох восстал. Да, Он да, сказал, да, почему? почему вы вознеслись над нами? Ну потому что он коин был, все начали говорить, он вознёс завидовал, завидовать, деньги ему не следит. потому что Всевышний сказал ему это делать, он ему доверил просто. А они думают, что это из-за бани-мани. Так, это все. Ты собираешься вкупаться? Да. Теперь можешь заниматься своей работой. Так нельзя было, надо было служить. Но я понимаю, что это не то, не тот. как они

Немножко, спасибо. А? Спасибо. А? Спасибо. А? спасибо. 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 Я даже...